Ми обговорюємо власне, ставлення до сьогоднішнього дня тиші. Тобто ясно, що порушують бойовики знову. Що говорять бійці добровольчого батальйону Донбас, як дотримується цей режим в зоні, де перебувають ваші Значить, Зараз знаходяться на Луганській області кілька блокпостів. Значить, з вокруг них їздять э, бодрі козаки э, на БТРах. Возле постов военных, возле постов Нацгвардии, потому что знают, что стрелять не будут. Возле нас БТР не ездят, потому что знают, что стрелять будем. Сегодня особого дня тише нигде не наблюдается. Я вообще не верю. Считаю, что это лукавый термин. Невозможно с убийцами, террористами причем с государством, которое терроризм поддерживает на государственном уровне, о чем-то договариваться. После Лавайска, когда обещали свободный проход и расстреляли поверивших колонны бойцов, никакой веры Путину нет. Я считаю, что это полная глупость, вообще серьезно на это надеяться. Реально настроения такие, хотят наступать все. Понятно, что мы, мы говорим о... про наших воинов. Мы говорим про наших воинов, и неважно, про область, в какой области они находятся. Я, конечно, понимаю, что дистанция огромного размера между желанием наступать и возможностью наступать. Но я считаю, что мы сейчас начинаем невольно подыгрывать Путину, педалируя вопросы переговоров. Потому что сейчас происходит восстание, и мы уже первые видели в сполохе на Кавказе. Сейчас падают цены на нефть, сейчас зажали Путина санкциями. И мне кажется, что надо перестать говорить с позиции национального унижения. Нужно превращаться в Израиль, имеется в виду, по военной готовности. Нужно четко готовиться к проведению боевых действий, в том числе нестандартных. Вот эти грады с территории России, которые уничтожали наших бойцов, должны взрываться. И не только эти грады мы должны четко понимать, что нельзя так и дальше быть в таком расслабленном состоянии, с открытыми границами, с отсутствием нормального пропускного режима, с отсутствием военного положения, с неотмобилизованной экономикой. У меня нет никаких иллюзий по поводу этого дня перемирия. Я стаюсь при своєму, мненні, що нам необхідно бути сильними, тільки тоді з с нами будуть читати. Тобто, по-вашому, зараз не потрібен ні день тищинам, ні ініціатором якого виступила Україна, ні оця зустріч нова у мінську, на якій ми. ваша думка? Можем мы про что-то Про какой-то более мирный мирный план? Но представьте, Но что там есть представники давайте, России. Давайте я не буду проводить аналогии, потому что все мы живем в стране, в одной стране, и каждый день видим по телевизору, каждый день видим в интернете о том, какая цена обещаниям России. Она разговаривает с Украиной с позиции силы. Четко понятно, что Россия хочет возврата к предыдущему вассальному состоянию Украины. Четко понятно, что нет никаких оснований считать, что Путин это бросит просто так. И поэтому нам необходим другой формат, не Минский. Это может быть либо формат Женевский, либо Будапештский, с обязательным привлечением международных посредников, тоже США. И я вообще не считаю, что нам необходимо садиться за стол переговоров с террористами. Тем более, которые неоднократно обманывали нас на этих переговорах. Что касается, нужен ли нам день тишины, конечно, нужен, но разве они когда-то соблюдались? Ну, вспомните советскую историю, многие люди есть, которые за 40 помнят такое понятие ⁇ последнее китайское предупреждение ⁇ Ну, сколько их уже было?